Всем привет, с вами Катман. И сегодня я вам покажу, как сделать вот такой костерчик в Майнкрафте. Правда, это очень легко, так что смотрите и повторяйте за мной. И мы начнем. Да, давно видео не снимал. Поддержите лайком за это видео. Так, вы должны прокопать вот такую ямку небольшую, и здесь порасставлять стуки для доспехов. Вот таким образом. И на все стойки для доспехов надеть вот такие шлемы. Потом вы ставите поршень. Так. Поршень. Итак, примерно высоты вот такой. Один блок пускаем и ставим. Потом вы ставите туда вот. Видео снимаю. Нет. Я видео снимаю. Ладно, идем сюда. Нет. Как делать костер? Все. Да. Все. Теперь идем дальше. Ставим сюда вот такие блоки. Убираем поршни. У нас получится вот такая красота. Потом вы берете вот такой блок, который всегда горит, и сжигаете его. Все, теперь ловим. Ловим. Ставим вот эти ступеньки, и потом делайте для красоты вот так, как показано на видео. Есть такая странная баг, что в Майнкрафте не горят таблички. Но хотя они из дерева, но они не горят. Вот именно так можно сделать костер. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Катман. Всем пока!